И начинаются маленькие, прекрасные, сказочные путешествия. Можно перескакивать с трамвая на трамвай и не пересаживаясь. Можно посылать сообщения, которые ты не посылал, и цветы вырастут в ответ твоим сообщениям. Ты становишься маленьким волшебником. У тебя есть вращение, теперь ты можешь вращаться и двигаться, оставаясь на своем месте. Можно видеть все прекрасные, все волшебные мысли, которые окружают тебя вокруг. Все эти формы, они познаваемы. И дверь открыта. Ее может открыть и ты. От костра и огонь живой. И нити судьбы в твоих руках. И тогда невидимый мир становится видимым. И тогда ты сам есть огромный мир. И человек, способный в этом мире творить. Душа плачет, сотрясает ледниковыми периодами. Состояние божественного света любви. Состояние, и человек чувствует, как сон, божественные мысли плавают в твое сердце, живот. Он чувствует свою вибрацию, актуальной энергии. Можно владеть всеми прекрасными намерениями, внутренними энергиями. Можно владеть и вращаться намерениями вокруг себя прекрасный мир. Горячее сердце, вокруг себя прекрасный ясный ум. Горячее сердце, кольцо которого позволяет ясно владеть. Кольцо которого позволяет владеть все, что ты впустил внутрь своими намерениями. Соединяешь, что ты впустил внутрь него. Потом соединяет с божественным абсолютным потоком, единое прочувствованное, мысленное и наполненное желаниями, выбранное возвращается к тебе, наполненное желаниями, которое возвращается к тебе приумножившись. Картина начинает жить и развиваться. Как зависит только от личного выбора каждого из нас. Этот мир, выбор лежит в каждом из нас. Что выбираешь ты? Волшебство? Где начинается волшебство? И что ты пустил в свой мир? То и есть сейчас вокруг тебя. Единственный мой неповторимый, самый незабвенный, божественный, лучезарный, огненный, крылатый, мой светлячок. Светлячок, жизнь, вода, огонь, ветер, зверь, сила моя, вселенная. Или просто он стих, танец, свет или тьма. Он радуга моя, он я. И больше нет ничего, все остальное сон, я сплю, и лишь тогда живу и просыпаюсь, когда в лучах твоих купаюсь. Пусть небо крыльями твоими будет, пусть солнце в сердце жгет, пусть вечное твое дыхание, пусть. Господь всемогущий, управитель всеми силами и стихиями. Ты дал нам возможность пройти тяжелый путь рождения и осознание самого себя.
возможность быть тем, к чему мы стремились. Так не оставь нас, детей своих, ни мужчин, ни женщин, ни детей, ни стариков.